الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت مسیح موعود علیہ السلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ نے ایمان کے ساتھ عمل صالح بھی رکھا ہے. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, Хазрат, обетованный Мессия, мир ему, в одном из своих писаний изрекает: в Священном Коране Всевышний Аллах вместе с исповедованием веры повелел также совершать и добрые дела. Праведным делом является то дело, в котором нет ни малейшего раздора. Помните, что на дело человека нападают воры. Что это за воры? Показуха, то есть когда человек совершает какое-то дело на показ. Уджиб, тщеславие, то есть человек, совершив какое-то дело, восхищается собой. Совершаемые человеком разного рода пороки и грехи, из-за которых его дела становятся тщетными. Праведным же делом является то, при совершении которого даже мысли не возникает о несправедливости, тщеславии, показухе, высокомерии и нарушении прав людей. Как человек обретает спасение в будущей жизни благодаря своим добрым делам, так же он обретает спасение и в этом мире тоже. Хазур поясняет, то есть доброе дело имеет важное значение и в этом мире тоже. И как будет расчет за добрые дела в будущей жизни, так же за них будет расчет и в этой жизни. Другими словами, можно сказать, что дела этого мира станут причиной вознаграждения или наказания в будущей жизни. И это также означает, что если дела человека являются добрыми, то они делают его жизнь в этом мире подобной жизни в раю. Далее обетованный Мессия, мир ему, изрекает: даже если в семье есть только один человек, совершающий добрые дела, то вся семья бывает защищена. Знайте, что до тех пор, пока вы не совершаете добрые дела, только вера не принесет вам пользы. Затем он изрекает: человек должен обращать внимание к совершению добрых дел с большой решимостью и твердым намерением. Обетованный Мессия, мир ему, сравнив дерево с верой, изрекает: вера подобна дереву, и даже самое лучшее дерево нуждается в заботе, чтобы сделать его полезным. Также и вера, для того, чтобы сделать ее совершенной, необходимо совершать добрые дела. И необходимо заботиться о своей вере посредством совершения добрых дел, потому что без этого, несмотря на притязание о вере, человек не может называться верующим. Человек без дел похож на то дерево, красивые и зеленые ветви которого отсечены, и оно стало обезображенным, и плоды его пропали тщетно, и Божьи создания становятся лишенными тени, даруемой ветвями. Насколько бы прочными ни были корни дерева, и насколько бы большими ни были его ветви, но если оно лишено удобрения и воды, и его бутоны и ветви отрезаются, то наступит время, когда она в конце концов погибнет. Его прочные корни не принесут ему никакой пользы.
Даже если оно какое-то время будет продолжать жить, но никто не будет обращать внимание на то дерево, которое лишено ветвей, и оно не может принести никакого рода пользы, बराबर हो अगर उसे खाद पानी से महरूम оно будет подобно пню. उसकी निकलने वाली कौम И каждый взор будет обращаться к тому красивому ростку и дереву, которое зеленеет и цветет, की मजबूत जड़ красота которого очевидна и которое в свое время полностью расцветает и плодоносит सरसा वो и дарует тень в знойный день. तो ऐसे शाखों से महरूम और किसी भी किस्म का फायदा देने से आरी दरख्त की तरफ कोई भी नहीं देखेगा, किसी की तवज्जो नहीं होगी, एक टूंड मूंड लकड़ी खड़ी होगी, हर एक की नजर उस खूबसूरत पौधे और दरख्त को देखेगी Только оно будет нравиться людям. जो हरा भरा हो, Так что нет никакого сомнения, खूबसूरत что вера подобна корню дерева. Мусульманин, несомненно, претендует на то, что его вера прочная. И как мы часто наблюдаем, многие из них даже гордятся своей верой. गर्मी में साया देने वाला हो, И они бывают готовы даже умереть и убивать во имя ислама. बस बेशक В наше время существуют различные группировки и организации, ईमान जो है которые выдвигают различные притязания о прочности своей веры, मुसलमान दावा करता है но разве они подобны тому дереву или саду, которые приносят пользу этому миру? इसका इजहार हम अक्सर मुसलमानों में देखते हैं। И разве тянутся к ним люди, плененные их красотой? इस्लाम के नाम पर Чем большее насилие совершают эти склонные к насилию группировки или люди, тем дальше отдаляются от них люди. बनी हुई हैं। В то время как религия, ईमान की которую принес Хазрат Мухаммад, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не только привлекла себе врагов и сделала их своими друзьями, но более того, फायदा दे रहा हो, она сделала их пленниками сильной любви к ней. खूबसूरती देखकर उसकी तरफ खींचे चले जा रहे हैं। जितनी शिद्दत से ये मुतशद्दिद गिरोह या लोग अपने दीन के नाम पर शिद्दत पसंदी का मुजाहरा कर रहे हैं, Влияние учения святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, было таким, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु что когда однажды исламское правительство поняло, что оно больше не может противостоять Римской империи, तरफ खींचकर мусульмане приняли решение покинуть ту территорию, на которой большинство составляли христиане и иудеи. И христиане и иудеи со слезами на глазах прощались с мусульманской армией и говорили: जब मुसलमान «Мы молимся о том, чтобы вы еще раз завоевали эти земли, чтобы мы продолжали получать пользу от вашего дерева, मुश्किल है в тени которого мы находились и плодами которого мы пользовались. जिसमें ईसाई और И те блага, которые вы нам предоставили, не могло предоставить нам ни одно из всех предыдущих наших правительств». यहूदी Они ценили этих мусульман, потому что вместе с исповедованием своей веры मुसलमानों की каждое их дело было приносящим пользу. और कहा कि Так что простое притязание о вере, проявление ее и объявление о прочности ее корней не приносит никакой пользы до тех пор, शजर साया пока не видны зеленые цветущие ветви и прекрасные плоды прекрасных дел, и они не приносят пользу. वो तो हमारी ईसाई हुकूमतें ही हैं। И когда бывает такая красота и принесение пользы, उन मुसलमान тогда мир тоже обращает внимание к этому дереву и собирается вокруг него, и затем прилагает усилия для его защиты. फैज रसां था। Поэтому Всевышний Аллах повелел каждому мусульманину के दावे не только укреплять веру, но и более того, почти везде в Священном Коране, где Он говорит о вере, काम करने Он связывает ее с совершением добрых дел. आमाल सालिया की सरसब शाखें और फल खूबसूरत И для создания такого положения Всевышний Аллах воздвигает пророков. और जब ये खूबसूरती और फैज रसानी हो И такое положение создается в то время,
когда верующие устанавливают связь с пророками своего времени. Как я уже сказал, есть большие группировки, которые во имя религии и во имя веры притязают на то, что корни их веры очень прочные. Но что происходит на самом деле? Не только возрастает их ненависть между собой, и каждая группировка использует все средства, и дозволенные, и недозволенные, и прилагает усилия, чтобы доказать свое превосходство над другой, но и более того, не мусульмане, испытывая беспокойство из-за них, боятся ислам. Ту религию, которая создала любовь к себе в сердцах немусульман, и они были готовы воевать, чтобы защищать исламское государство. Сегодня ее положение является таким, что и речи не может идти не только о том, чтобы привлекать к ней не мусульман, а более того, отношение мусульман друг к другу из-за отсутствия у них праведных дел представляет собой разобщенность сердец, то есть сердца их разобщены. Так что сегодня показать миру истинную картину праведных дел является обязанностью мусульман Ахмади, которые уверовали в имама Махди и пророка, мир да пребывает с ним. Община Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, и является тем деревом, посаженным Всевышним Богом, корни которого прочны, и ветви которого зеленые, цветущие и приносящие плоды, привлекающие к себе мир. И все это благодаря тому, что Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, познакомил нас с истинным учением ислама, побудил нас следовать прекрасному примеру святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и обратил наше внимание к этому и рассказал о важности этого. Так что этим деревом, привлекающим к себе мир, корни которого прочны, а ветви зеленые, цветущие и плодоносящие, является только Ахмадийская община, увидев которую, люди, живущие в каждой области мира, спрашивают: что за ислам вы представляете? И увидев красоту истинного ислама, люди бывают поражены. Например, когда в одном из поселений в Африке проходила церемония открытия мечети, на нее был приглашен глава деревни, христианин по вероисповеданию. И он сказал: «Я пришел сюда не из-за любви к вам, а для того, чтобы увидеть, что это за мусульмане, которые на церемонию открытия мечети пригласили также и не мусульманина-христианина. А приехав сюда и увидев, что здесь собрались люди, представляющие различные религии, я был сильно удивлен. И Ахмади, несмотря на то, что они являются мусульманами, проявляет такую высокую нравственность, подобную которой невозможно найти. Ко всем людям, и детям, и взрослым, и богатым, и бедным, они относятся с любовью и нежностью. И они проявляют такое отношение к ним, и проявляют здесь такую высокую нравственность, которую пока нигде больше не видно. Затем он сказал: такие мечети и такой ислам являются потребностью времени. И дальше он сказал: так что все мои сомнения и подозрения относительно ислама, которые у меня были, все они удалились. Затем он сказал: вы не только даровали новую мечеть этому району, более того, вы подарили нам новую мечеть, вы научили нас новой жизни. Если сравнить людей с деревьями, то по причине их веры и добрых дел это те деревья, о которых Священный Коран говорит, что корни его прочны в земле, и их зеленые ветви уходят высоко в небо.
Так что, как я уже сказал, обязанностью каждого мусульманина Ахмади вместе с уверованием в имама времени является то, чтобы стать зеленой ветвью этого дерева, красивым листом и прекрасным цветком и плодом, который не только должен представляться миру красивым, но и быть приносящим ему пользу. В ином случае, быть совершенным только в вере и убежденности, без совершения благих дел, бесполезно. Как я уже сказал, есть люди, которые кажутся людям совершенными в вере и убежденности и считают себя совершенными в вере и убежденности, тогда как на самом деле они становятся причиной заблуждения людей мира. Мы, будучи мусульманами Ахмади, будем выполняющими свои обязанности в том случае, когда мы повсюду будем проявлять высокую нравственность, совершая добрые дела. То есть, когда мы в своем районе, в своем городе, в своей стране, посредством своих благих дел будем показывать красоту ислама и будем избегать всякого рода смут, ссор, сплетен, унижения людей, и не будем в числе лишенных милосердия и напоминающих о сделанном одолжении, и не только будем избегающими подобных вещей, но и более того будем проявляющими хорошую нравственность. Священный Коран снова и снова увещевает нас выбирать высокую нравственность и совершать добрые дела. У некоторых людей есть привычка под влиянием каких-то временных чувств оказывать кому-то одолжение, но потом, через какое-то время, они напоминают человеку: «Я сделал тебе такое-то одолжение и надеялся на тебя». Как будто они хотят, чтобы человек, которому они оказали одолжение, всю жизнь был их рабом. Если человек, которому они оказали одолжение, не поступает в соответствии с их надеждами, то они не прекращают подвергать его мучениям, и это не является исламским учением. Всевышний Аллах изрекает в Священном Коране: «О вы те, которые уверовали! Не делайте подаяния ваши тщетными упреком и обидой, потому что такого рода поступки совершают те люди, которые не верят в Аллаха и в судный день, и те, вера которых слаба, и не только слаба, но и более того, они лишены ее». Всевышний Аллах во многих местах Священного Корана неоднократно увещевает верующего, что вместе с верой очень необходимыми являются добрые дела, и это приносит различные пользы. Если верующий, благодаря праведным делам, с одной стороны, становится приносящим пользу другим, то с другой стороны, он тоже вкушает сладкие плоды этого. Например, Всевышний Аллах о верующих и совершающих добрые дела говорит, что они являются обретающими прощение Всевышнего Аллаха, и это те люди, которые обретут высокое место в райских садах. И они будут в таких райских садах, внизу которых будут течь ручьи, и они будут обладателями этих ручьев. Затем Всевышний Аллах о верующих и совершающих добрые дела говорит, что им будут дарованы такие великие и прекрасные награды, которые вы даже представить себе не можете. Только притязание на веру не делает человека заслуживающим прекрасное воздаяние. Напротив, если будут благие дела, то они, верующие, получают прекрасные награды, райские сады и прощение. Затем Всевышний Аллах также сказал, что верующих, совершающих добрые дела, Он наделяет чистым уделом, который является уделом этого мира и уделом будущей жизни.
И совершающие добрые дела верующие не будут испытывать никакого страха, они будут пребывать в мире и не будут испытывать никакого беспокойства. То есть не будет страха этого мира и не будет страха относительно будущей жизни с мыслями о несовершении благих дел. Всевышний Аллах будет даровать спокойствие сердцам таких людей. И как они могут испытывать страх, если каждое доброе дело они совершают ради угождения Всевышнему Аллаху, и они оказываются в объятиях Аллаха? Затем Всевышний Аллах в одном месте Священного Корана изрекает: «Воистину те, которые уверовали и творили добрые дела, дарует им всемилостивый любовь». Слово «вуд» означает сильную любовь и крепкую связь, а не ту любовь, которая бывает только поверхностной. И это такая крепкая связь, которая никогда не порвется. Более того, это такая крепкая связь, которая так глубоко проникает в сердце, как острый деревянный колышек проникает глубоко в землю и прочно стоит в ней. Так что значение этого аята будет следующим. Всевышний Аллах сделает так, что в сердцах таких верующих, которые прочны в своей вере и совершающие добрые дела, любовь к Нему будет проникать глубже, подобно острому деревянному колышку, проникающему глубоко в землю. Они будут сильно любить Всевышнего Аллаха, и они будут увеличиваться в своей вере и в совершении добрых дел. Или можно сказать, что Всевышний Аллах сам будет любить таких верующих такой любовью, которая никогда не прекратится. Так что никто не может быть более преуспевающим, чем тот человек, чья любовь ко Всевышнему Богу так глубоко проникла в его сердце, или которого Всевышний Бог так сильно любит, словно любовь к Нему глубоко проникла в сердце Бога. И его сущность становится тем прекрасным и дарующим тень деревом, которое приносит пользу другим людям, потому что каждое его дело бывает благим из-за любви ко Всевышнему Богу. И это его дело является вызывающим довольство Всевышнего Бога и приносящим пользу другим людям. Затем, еще одно значение этого аята заключается в том, что Всевышний Аллах делает так, что в сердца верующих, творящих добрые дела, любовь к роду человеческому проникает все глубже и глубже и становится прочнее. Таким образом, истинно верующий даже думать не может о том, чтобы причинить боль другому человеку. Любовь к роду человеческому требует, чтобы истинно верующий постоянно беспокоился о том, чтобы приносить людям пользу. Если это будет в мусульманах, то не будут видны такие вещи, как нарушение прав других людей, проявление несправедливости в отношении других и убийств. Всем этим занимаются некоторые правительства и так называемые организации, и даже толпы людей, и это происходит в наше время из-за того, что они не следуют учению Всевышнего Аллаха. Но большая несправедливость состоит в том, что все это зло они творят якобы во имя Всевышнего Аллаха, тогда как Всевышний Аллах повелевает создать такую любовь к роду человеческому, которая проникает глубоко в сердце и повелевает стать теми, кто приносит пользу людям. Если бы мусульмане следовали этому истинному исламскому учению, то не было бы тех страданий и мучений, которым они подвергают друг друга. И в умах людей появлялось бы представление о прекрасном дереве ислама, предоставляющем тень людям этого мира. Затем
Может быть еще одно значение этого аята, заключающееся в том, чтобы любовь к мусульманам проникла так глубоко в сердце рода человеческого, подобно тому, как глубоко в землю проникает острый деревянный колышек. И Всевышний Аллах, несомненно, способен на это, но обретение этого Он обусловил тем, что вместе с верой должны быть и совершение добрых дел. Как я уже рассказал о мусульманах первых веков ислама, только из-за любви к мусульманам, которую Всевышний Аллах создал в сердцах христиан и иудеев, они со слезами на глазах прощались с мусульманами и молились об их возвращении. Более того, как сообщает история, иудеи сказали: «Мы готовы отдать свою жизнь, защищая вас, и мы не позволим войти в город войскам христиан. Не покидайте нас, оставайтесь здесь, мы будем защищать вас». Это было последствием тех добрых дел, которые совершали мусульмане во всех аспектах жизни, и того, что привлекало мир к этому прекрасному дереву, исламу, приносящему благо миру. Сегодня обязанность слуг искреннего слуги и святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обетованного Мессии и Махди, мир да пребывает с ним, заключается в том, чтобы наряду с укреплением корней своей веры стать красивыми листьями, ветвями и плодами дерева благих дел, чтобы привлечь мир к красоте ислама и стать приносящими пользу миру. И мы должны стать создающими любовь ко Всевышнему Аллаху и обретающими Его любовь. Мы должны отдавать предпочтение любви к роду человеческому и должны быть привлекающими к себе внимание людей, потому что без этого мы не можем быть достигающими цели обета верности, которые мы принесли Хазрату обетованному Мессии мир ему. Хазрат обетованный Мессия мир ему неоднократно в своих писаниях, в своих речах и на собраниях обращал наше внимание к тому, чтобы мы следили за своими делами и совершали те дела, которые являются добрыми и соответствующими угождению Всевышнему Аллаху и спасающему мир от боли. Я уже прочитал в начале проповеди одну цитату из Писаний обетованного Мессии мир ему. И сейчас я представлю вашему вниманию еще несколько его цитат. Однажды, рассказывая о том, в чем заключается его учение и согласно чему мы должны действовать, он изрек: «В нашу общину вступает только тот человек, который считает наше учение руководством для себя, и он следует ему в соответствии со своими силами и прилагаемыми стараниями. Но тот, кто, только взяв название мусульманин Ахмади, не действует согласно этому учению, пусть помнит, что Всевышний Бог пожелал сделать эту общину особенной общиной. И тот человек, который на самом деле находится вне общины, не может оставаться в общине только из-за того, что он внес свое имя в список общины. Для него наступит такое время, когда он устранится от общины. Поэтому по мере своих сил старайтесь, чтобы ваши дела соответствовали тому учению, которое вам дается. Дела подобны крыльям, и без них человек не может подниматься ко все более и более высоким духовным степеням и не может достигнуть тех высоких целей, стремление к достижению которых установил Всевышний Аллах. Птицы и другие живые существа обладают пониманием. Если бы они не использовали это понимание, то они не могли бы совершать те дела, которые совершаются ими. Например, если бы пчела не обладала пониманием, то она не могла бы собирать мед. И также много используют свое понимание почтовые голуби, несущие свое послание и преодолевающие большие расстояния, доставляя письма. Также птицы используют свое понимание для совершения разнообразных дел. Таким образом, во-первых, необходимо
чтобы человек использовал свой разум и подумал о том деле, которое он собирается совершить. Будет ли он действовать согласно повелениям Всевышнего Аллаха и ради угождения Ему или нет? Когда он использует свой разум, тогда становится необходимым, чтобы он поработал и руками, и не проявлял при этом никакой лени и пренебрежения. Надо следить за тем, чтобы учение, которому он следует, было верным. Иногда случается так, что учение бывает верным, но человек из-за своего непонимания и невежества или из-за дерзости какого-то другого человека и неправильной информации, он впадает в заблуждение. Поэтому надо провести исследование в целях поиска истины безо всякой предвзятости. Этим Хазрат Обетованный Мессия мир ему, он увещевает членов своей общины и других. Затем в другом месте он изрекает: «Каждый человек должен страшиться Всевышнего Аллаха, и страх пред Всевышним Аллахом сделает его наследником многих благ. Тот человек, который боится Всевышнего Аллаха, тот и хорош, потому что благодаря этой богобоязненности ему даруется глубокое понимание сути вещей, посредством чего он спасается от совершения грехов». Многие люди бывают такими, что им становится стыдно при размышлении о милостях, наградах и чести, дарованных им Всевышним Аллахом, и они оберегают себя от непокорности и невыполнения Его повелений. Но есть один такой вид людей, которые страшатся Его гнева. Факт состоит в том, что добрым и праведным является только тот, кто оказался добрым после испытания Всевышнего Аллаха. Есть много таких людей, которые обманывают самих себя и считают себя богобоязненными. Но на самом деле богобоязненным является тот, кто назван богобоязненным в книге Аллаха. Настоящее время является временем проявления качества Всевышнего Аллаха сатар, скрывающий грехи. Хазур поясняет, то есть в этом мире Всевышний Аллах скрывает наши грехи. Далее Обетованный Мессия мир ему продолжает: «Но в день воскресения, когда будет проявление раскрытия, тогда вся истина раскроется. Во время этого раскрытия будет очень много тех, кто сегодня кажется очень богобоязненными и праведными, но в день воскресения они будут видны как порочные и нечестивые. Причина этого заключается в том, что праведные дела не могут быть праведными делами согласно нашему усмотрению и постановлению. На самом деле, добрыми делами являются те дела, в которых нет никакого рода порочности, потому что благочестие является противоположностью порочности. Так, как, например, пища бывает приятной тогда, когда она перестала быть сырой, не испорчена и не приготовлена из низкосортного зерна. Более того, она должна быть такой, чтобы она быстро усвоилась нашим организмом. Также необходимым является то, чтобы в праведном деле не было никакого рода порочности, и оно соответствовало повелениям Всевышнего Аллаха. И оно должно соответствовать сунне святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и затем в нем не должно быть никакого рода лени, никакого рода самовосхваления и никакого рода показухи. И оно не должно считаться таковым, то есть праведным по своему усмотрению. И когда выполняются все эти условия, то это дело является добрым делом. И это является большой редкостью. Затем, рассказывая о том, как сатана постоянно следует за верующими и как он вводит в их заблуждение, и поэтому все люди и каждый верующий должны защищать свою веру и свои праведные дела от сатаны. Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Сатана всегда готов к тому, чтобы ввести человека в заблуждение и сделать его дела тщетными до такой степени, что он хочет ввести его в заблуждение даже в делах добра». Хазур поясняет: не думайте, что сатана не может ввести в заблуждение в делах добра. Далее Обетованный Мессия мир ему изрекает: «И он строит козни, чтобы создать беспорядок какого-либо рода». Когда человек совершает молитву
а молитва является поклонением, сатана хочет внести в нее какой-то элемент беспорядка посредством показухи. И даже того, кто руководит молитвой, он хочет подвергнуть этой беде. То есть мы никогда не должны ощущать себя в безопасности от его нападок, потому что его нападки на порочных и развратных людей совершаются явно, и они словно являются его добычей. Но он не прекращает совершать нападения также и на благочестивых людей, и он каким-то образом при первой же возможности совершает нападение и на них тоже. Те люди, которые находятся под защитой милости Всевышнего Аллаха, знают о даже самых тонких дерзостях сатаны, и они молятся Всевышнему Аллаху, прося у него защиты, но те, кто еще не зрелые и слабы, иногда подвергаются нападкам сатаны. Затем, рассказывая о необходимости совершения практических дел, обетованный Мессия мир ему изрекает: человек считает, что произнесение калимы языком является достаточным, или просто произнести «Астагфируллах» является достаточным. Но помните, что хвастовство языком не является достаточным. Даже если он 1000 раз сказал «Астагфируллах» или 100 раз прочитал тасбих, вознес хвалу Аллаху, это не принесет ему никакой пользы, потому что Бог создал человека человеком, а не попугаем, даже если он ничего не понимает. Обязанностью человека является размышлять прежде, чем сказать что-то, и затем, в соответствии со сказанным, он должен действовать. Но если он продолжает говорить подобно попугаю, то знайте, что нет никакого благословения только в произнесении слов, пока они не исходят из сердца и пока дела не соответствуют сказанному. Если дела не соответствуют словам, то они останутся только словами, в которых нет никакой красоты и благословения, потому что это только слова. Даже если он произносит слова священного Корана и истигфара, Всевышний Бог желает от нас практических дел, поэтому Он снова и снова повелевает нам, чтобы мы совершали добрые дела. И пока этого не делается, невозможно приблизиться ко Всевышнему Богу. Некоторые непонимающие люди утверждают, что они за один день прочитали весь священный Коран, но кто-то может у них спросить: какую пользу вы получили от этого? Вы использовали только свой язык, а остальные органы вы оставили бездействующими, тогда как Всевышний Аллах создал все органы для того, чтобы мы использовали их. И это является причиной того, что в хадисах упоминается о том, что некоторые люди читают священный Коран, а Коран проклинает их, потому что их чтение является только словами, и они не действуют согласно словам Корана. Тот человек, который не делает свой образ жизни соответствующим пределам, установленным Аллахом, словно издевается над ним, потому что только чтение не является желанием Бога, он желает совершения практических дел. Затем он изрекает: «Хорошо запомните, что только хвастовство и произнесение слов языком не принесет никакой пользы, и они не окажут никакого влияния до тех пор, пока они не сопровождаются практическими делами, и добрые дела не совершаются руками, стопами и другими частями тела». Как, например, Всевышний Аллах, ниспослав священный Коран, предоставил сподвижникам возможность осуществлять служение. Разве они считали достаточным только произнесение священного Корана? Или они считали необходимым действовать согласно ему? Они проявляли повиновение и преданность до такой степени, что были зарезаны подобно козам. И затем все то, чего они достигли, и то, как их ценил Всевышний Бог, не является ни для кого секретом. Затем он изрекает: «Если вы хотите обрести милость и благословение Всевышнего Бога, то делайте что-нибудь, иначе вы будете отброшены, подобно ненужной вещи. Ни один человек не выбрасывает своих хороших вещей, золото и серебро. Более того, он оберегает их, как очень полезные и дорогие ему вещи. Но когда вы увидите у себя в доме мертвую крысу, то прежде всего вы выбросите ее из своего дома. Также и праведные люди всегда дороги Всевышнему Богу.
и Он дарует им долгую жизнь, и благословляет их бизнес, и не позволяет им пропасть тщетно, и Он не дает им умереть позорной смертью. Если вы желаете, чтобы Всевышний Бог ценил вас, то для этого вам очень необходимо стать праведными, чтобы в глазах Всевышнего Бога вы стали достойными уважения. Он различает тех людей, которые боятся Бога и выполняют Его повеления, и других. В этом и заключается секрет обретения благословения человеком, защищающим себя от пороков. Такой человек, где бы он ни жил, бывает достоин уважения, потому что он несет людям благо. Он хорошо относится к бедным, и он бывает милосерден по отношению к соседям. Он не выдвигает ложных обвинений, и он не свидетельствует лживо. Более того, он очищает свое сердце и бывает целиком обращен к Богу, и он называется другом Бога. И быть другом Бога нелегко. Напротив, это очень трудно, потому что для этого необходимо избегать пороков, дурных намерений и чувств, и это является очень трудным делом. Иногда избавиться от недостатков и пороков в нравственности становится очень трудным. Убийца может прекратить убивать, и вор может прекратить воровать, но безнравственному человеку бывает трудно избавиться от гнева, или высокомерному человеку бывает трудно избавиться от высокомерия, потому что он смотрит на других с презрением, и затем, когда он хочет избавиться от высокомерия, он считает себя презренным. Но истина является то, что того человека, который ради величия Всевышнего Бога считает себя ничтожным, Всевышний Бог сам делает великим. Хорошо запомните, что никто не может стать великим до тех пор, пока он не станет считать себя ничтожным. Это есть один из способов, благодаря которому на сердце человека не спосылается свет, и он бывает притянут ко Всевышнему Богу. Сколько святых людей, друзья Аллаха, прошли свой земной путь, которых сегодня почитают сотни тысяч людей. Они считали себя ниже муравья, из-за чего их сопровождала милость Всевышнего Бога. И Он даровал им те степени, которые они заслуживали. Проявление таких видов безнравственности, как высокомерие, скупость, надменность и тому подобное, содержит в себе какой-то элемент многобожия. Поэтому проявляющий такого рода безнравственность не получает никакой части милости Всевышнего Бога. Более того, он бывает лишен милости. И напротив, человек, проявляющий смирение и искренность, бывает обретающим милосердие Всевышнего Бога. Однажды, когда 3 человека принесли Хазрату обетованному Мессии мир ему обет верности, увещевая их, он сказал: «Человек, дав обет верности, не должен только считать, что только из-за уверования в эту общину, которую он считает истинной, он обретает благословение. Всевышнего Аллаха не радует только уверование в Него до тех пор, пока не совершаются добрые дела. Постарайтесь, если вы уже вошли в эту общину, стать праведными и богобоязненными, и остерегайтесь всякого порока, и проводите это время в молитвах. Днем и ночью проявляйте свое смирение, плача. Когда бывает время испытаний, гнев Всевышнего Бога воспламеняется. В такое время возносите мольбы, проявляйте смирение с плачем и раздавайте милостыню и подаяние. Говорите мягко и сделайте своим обычаем чтение стихфар, и во время своих молитв обращайтесь к Богу с мольбами. Только уверование не поможет человеку, если человек уверовал и затем перестал уделять внимание своей вере и потом жалуется, что баят не приносит никакой пользы, то эта жалоба бессмысленна. Всевышний Бог не удовлетворяется только словами. Затем, обратив внимание к добрым делам, Он изрекает: «Знайте, до тех пор, пока у вас нет добрых дел, только уверование не приносит никакой пользы. Когда врач выписывает какой-то рецепт, то это означает, что нужно купить то лекарство, которое он выписал, и принимать его. А если он получил рецепт,
но не использует лекарства, то это не принесет ему никакой пользы. Сейчас, в это время, вы покаялись, и после этого Всевышний Бог хочет увидеть в будущем, насколько вы себя очистили благодаря этому покаянию. Теперь это то время, когда Всевышний Бог хочет различить вас посредством богобоязненности. Есть много людей, которые жалуются на Бога, но они не видят своих недостатков. Это происходит по причине несправедливости самого этого человека, поскольку Всевышний Аллах является милосердным и благородным. В другом месте Он изрекает: «Те, кто вступает в эту общину, имеет со мной отношение, подобное отношению между пиром и мюридом». Цель этого заключается в том, чтобы они достигли праведного образа жизни, благочестия и богобоязненности, и чтобы их не коснулась никакого рода порочность, дерзость и дурное поведение. Они должны соблюдать пятикратную молитву, они не должны лгать, не должны причинять никому боли языком, они не должны совершать никакого рода порока, и в их сердце не должно возникать даже мысли о дерзости, несправедливости, порочности и смуте. То есть они должны избегать всякого рода грехов, преступлений и всякого рода вещей, которые не дозволено делать, и о которых не дозволено говорить, и всякого рода страстей и непристойных поступков. И они должны стать искренними слугами Всевышнего Бога с чистыми и беззлобными сердцами, и в их сущности не должно остаться никакого рода ядовитой закваски. Таким образом, это есть те увещевания, которые мы должны постоянно помнить. Это есть те вещи, которые сделают нас зелеными ветвями дерева сущности Хазрата Обетованного Мессии, мир да пребывает с ним. И благодаря этим вещам выполняется наш обет верности. И эти вещи сделают нас обретающими любовь Всевышнего Аллаха, и посредством этих праведных дел мы сможем привлечь внимание людей этого мира к себе. Всевышний Аллах сделает нас теми истинно верующими, которые бывают известны своей верой и благими делами, и как обретающие приближение ко Всевышнему Аллаху. После пятничной молитвы я возглавлю заупокоенную молитву уважаемого Рашида Ахмад Хана Сахиба, сына уважаемого покойного Игбал Мухаммада Хана из района Вустер-Парк, Лондона. Он скончался 16 сентября, ему было 91 год. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Он родился в Агре, Индия, и он получил начальное образование в Кадьяне. И затем, в 1955 году, он переехал в Англию и работал здесь в качестве главного инженера на флоте Великобритании. И затем, в 80-м году, он вышел на пенсию, когда четвертый халифа Хазрата Обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, купил участок земли, названный Исламабад. Он поручил ему заботу о нем, и он проявил большое служение в этом деле. Он был одним из первых жителей Исламабада. Он также долгое время служил в качестве секретаря по финансам в общине Спейн, Вейли, Йоркшира. Он был очень богобоязненным и искренним человеком. Его отец Игбал Мухаммад Хан был из Гуджравала. Он тоже был очень искренним человеком. Он построил мечеть на территории Ахмадийского университета в Раббе и назвал ее именем своей жены Хасан Игбал. У покойного, кроме жены, остался один сын, Шамим Ахмад Хан. Да возвысит его Всевышний Аллах степенями в раю и простит его, и дарует возможность его сыну сохранить связь преданности и искренности с общиной. И пусть он дарует терпение и стойкость его жене и сыну. Аминь. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
فادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.